Мухич, а какое сегодня число? Какое сегодня число? 3 сентября. Я календарь переверну, и снова 3 сентября. На фото я твое взгляну, и снова 3 сентября. Но почему, расстаться все же нам пришлось? Ведь было все у нас всерьез. Когда? 2 сентября. Вот так-то, блядь. Владимир Сергеевич, это не опять в вещдоках, да, были? Вы поосторожнее как-то, что ли?